А я здесь пока учился. Ага. Что вы говорите? Да, сейчас она здесь. Джемочка здесь. Вот она, да, вот она рядом стоит. Сейчас дам трубочку. Алло? Да, мы все сидим здесь, смотрим телевизор, готовимся ко сну, скоро купаться пойдем. Да? Сейчас передаю ей трубку. Джемма, дай мне трубку, Джемма. Дай трубочку, пожалуйста, папе. Дай трубочку. Спасибо. Алло? Да, мы скоро поедем. Мы на Новый год едем в Колорадо. И Джемма будет кататься на лыжах. Но не надо меня кормить. Да? Ты хочешь пару слов сказать? Сейчас передам.